Всем привет, с вами снова я, Манка ЛПС, и сегодня <сёк> у меня влог! Да, долгожданный мой влог, и где я показываю свое лицо. И в первый раз его показываю, да. Хоть я еще и школу не окончила. О, ладно, мне как-то пофигу. Вот, и у меня сейчас такой красивенький фоник. хорошее настроение, потому что скоро Новый год! Да, через два дня Новый год! Да. И вот я сейчас тут сижу, у нас сейчас... Сейчас у нас три часа по времени. Сейчас я даже могу показать. Ой, стоп, стоп, я неправильно смотрю. Сейчас посмотрю. Сейчас у нас 8 часов. 8 часов 8. 8 часов э, 54 минуты. Ну, не 8, день, даже там уже. Скоро будет через 2 дня, потому что у сегодня 29 декабря. Да, ребят, да, да, 29 декабря. Я сама офигеваю дня будет вот и сейчас типа маленький культур да грунту да и хочу показать свою комнату. ну не мою конечно большую комнату а, а дальше здесь у нас находится а, вот дверь где у нас это сейчас на свою зеркало в зеркале. Это маленький мычили. Закачивай туда. Да, Я потом буду этот цвет Лок уже идет две минуты. Да. Я сама в шоке. Вот, и дальше вам покажу вам свое кресло, где я смотрю видосики. Вот оно, это что за хрест? Ой, не могу покажет, нормально. Вот. Дальше у меня здесь есть э, видосик, видео называется мой новогодний день. Вот. Э, у меня здесь есть еще стеллаж. Э, вы, наверное, видите это? Да, вы видите, мне кажется. Но вы не видите даже. <laughs> а, да. Ой, у меня нога чешется. Это пылесос, это пылесос. У нас здесь даже еще елка не распакована. У меня здесь есть... Ой, извините. Мишура здесь есть уже, блин. Вон там еще сейчас покажу вам коробку. Видите, вы видите вот эту вот коробку. Я ее даже достать сейчас не могу, потому что... Потому что не могу. У нас даже елка не распакована. Вы посмотрите, вот у нас елка не распакована еще. А игрушки я уже распаковала. Распаковывала и запаковывала. Ну вот на этой прекраснейшей ноте. Кстати, хочу вам показать еще вот эту вот маленькую елочку, если она видна. И на этой прекраснейшей ноте я бы хотела закончить свой новогодний влог, привет новогодний влог. Ну что ж, на этом было все. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. И да, если ты еще не подписался, подпишись, а если подписался, то нажми на колокольчик. Тогда мои видео будут к тебе приходить намного чаще. Потому что YouTube это такая штука, она, она немного сломалась. И тебе в ленте могут не приходить мои видео. Так что нажми на колокольчик, и ты всегда будешь знать, когда выйдут мои новые видео. Итак, на это было все. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Все пишите комментарии. всем пока! Все? Нет, еще не все.